Привет, выжившие! Насмотрелись гайдов, собрали билд, а дамага как не было, так и нет. И по статистике Силоса вы на последнем месте, тогда этот ролик для вас. Я, как и вы, посмотрел билд на Black Panther снайперскую винтовку AWS-338. Собрал билд, одел два сета из 3 вещей каждая. Это Scout Mask и Бастили. Собрал сет, одел винтовку, сделал ей калибровку до плюс 7. Установил в него легендарные моды, установил в броню моды, а дамага как не было, так и нет. В чем же дело? Дело в том, что в Once Human большая вариативность модов существует. По грейдам бывают обычные, бывают стандартные, редкие и легендарные. По цветам это золотые, фиолетовые, это два топовых вида. Кроме того, они разделяются на типы элементальных урона, то есть это поджог, это Power Surge, электрический шок, Frost Vortex, ледяной урон, Bullseye мод, Warfare, Unstable Bomber, урон на взрыв, Fast Gunner, скорострельность, Bounce мод и Шрапнель. И проблема в том, что подобрать именно такой же мод, и чтобы он еще был легендарным, зачастую задача не из легких. Я сходил порядка 20-30 раз в Тета и в PCI силосы, а там в большом количестве они выпадают, и то мне не хватило и не получилось собрать нормальный билд. В данном ролике я хочу рассказать вам про билд, который подойдет как для новичков, так и для более опытных игроков. Принцип повышения ДПС, и его сможет применить любой игрок, вне зависимости от того, какие у него моды насобирались. Давайте рассмотрим поподробнее. Это оружие группы Rifle, и по особенностью является Power Surge, элементальный дамаг, 35% шанса триггера Power Surge при попадании во врага, без разницы в какую зону. При этом криты повышают шанс триггера Power Surge еще на 30% в течение 3 секунд. А также третья его характеристика — это 30% шанс триггера Power Surge. Очень часто Power Surge будет триггериться у этого оружия. Что я сделал и что вы можете сделать, это поменять ему тип калибровки. Для этого заходим в меню нашего верстака, в последней вкладке калибровка, выделяем оружие, и здесь кнопочка Replace Calibration. Нам появятся блупринты, схемы на калибровку. Эти схемы выпадают из сундуков, а также выпадают при разборке временного оружия. У меня собралось некоторое количество. Здесь две основные линейки развития. Это повышение магазина на 60%. Что нам дает повышение магазина? За один рожок мы сможем наносить больше ДПС. Это первая линейка. И вторая линейка — повышение скорострельности. Fire rate плюс 15% и перезарядка на 40%. Я выбрал повышение магазина, выбирал из существующих у меня блупринтов, выбирал на повышение дамага. В идеале в данном билде повышение статус дамага. Чуть позже расскажу почему. Но у меня такого блупринта не было, поэтому я выбрал на повышение емкости магазина и шанса крита. По поводу характеристик калибровки. Первая характеристика дается при калибровке оружия до 4 уровня, вторая до 7 уровня и третья до 10. У нас первые две активны при калибровке на 8 уровень, а 10 станет активно позже. Вот если выберем неоткалиброванное оружие, мы видим, что 4, 7 и на 10 уровне. Что дает нам калибровка? В первую очередь это повышение физического дамага, ну и во вторую очередь это бонусы от атрибутов того блупринта, той схемы, которую мы выбрали, ну или которая есть по дефолту. Смена схемы стоит 500 Stardust Source. Далее. Оружие, мы видим, оно в Rifle Soccer, есть Weapon Crafting. Если по какой-то причине у вас нет этой схемы, вы можете зайти в меню инвентаря, в блупринты, схемы и посмотреть, не можете ли вы ее выучить. С этим разобрались. Если у вас нет выученной схемы и нет достаточного количества деталей для того, чтобы выучить ее можно купить в Wish-машине в автомате в меню Rifle Blueprint, стоит всего лишь 2000 стардастов. Далее, по этому билду, что касается вещей, для него большой буст дает MyFly Googles, вот такие очки в виде подводной маски. Ее основной эффект Power Surge, Trigger Count плюс 1. У нас будет вызываться не один, а два таких эффекта. Ну, при этом дамаг понизится на 30%. Коротко о модах. Я выбирал моды из тех, что у меня были. К примеру, на шлем у меня большое количество модов. Если посмотреть на сапоги, у меня маленький, только один легендарный, и то он надет на перчатки. Поэтому я выбирал синенький для ботинков, который дает Weapon дамаг 9%. Ну, для маски я выбрал повышение дамага на 15% по уязвимым местам противника. В перчатках у меня шанс крита плюс 15%, ну и увеличение магазина на 9,6%. То есть у нас мод в оружии и мод в перчатках повышают емкость магазина. Моды не идеальные. Желательно выбирать те моды, которые повышают элементальный дамаг или статус дамагов. Это билд именно на элементальный дамаг. Вы видели, что у меня не все моды подходящие. Некоторые простые синие и вообще не на то, что нужно, но при этом билд намного
намного более рабочий, чем билд на снайперскую винтовку. Еще у снайперской винтовки минус в том, что нужно получить максимальный дамаг, нужно не двигаться и целиться более 3 секунд в прицел. Не всегда это удобно, не всегда это прикольно. С автоматом в этом плане намного удобнее. Power Surge. Почему моды на повышение статус дамага и элементального дамага? Открываем Power Surge и видим, что наносит статус дамаг в размере 50% от PCI Intensity, а также вешает Power Surge статус на 6 секунд. Помимо этого, последующий дамаг не может критовать, не может наносить страйки по уязвимым местам и не будет разрушаться на дистанции. Указана формула подсчета этого дамага. Берется 50% от PCI Intensity, то есть половина, умножается на Power Surge дамаг факторы от бонусов и перемножается на Power Surge финальный дамаг бонус. Таким образом, модули, повышающие статус дамаг и элементальный дамаг от Power Surge, они в значительной степени повышают конечный показатель. Вот как мы видели, берется 50% от PCI Intensity. Для того, чтобы поднять этот PCI Intensity, выбираем вещи из тех, что у вас есть, с наибольшим количеством PCI Intensity. Давайте посмотрим. Это отображает тир 3. Посмотрим по первому тиру. Что у нас 16, 14 бывает, 13, 11. Максимум я видел есть на 20. Это для шлема. Вот по шлему сравнивал. Да, у Bastille Mask. Кроме того, существует еще Heavy Set. Его нету в машине. У него большое количество PCI Intensity и хорошие статы, подходящие для этого билда. Чем мне понравился этот билд, что собирается, что называется, из говна и палок, из того, что есть. У каждого игрока разное количество и разные типы этих модов. И давайте затестим с снайперской винтовкой. Сравнивать будем в течение 30 секунд, так как это разные типы оружия, разное время перезарядки у них, разная емкость обоймы. Начинаем прицеливаться, ждем 3 секунды, появляются все дебафы и погнали. Вот вы можете обратить внимание, что ДПС скачет от 6 до 9 или до 10 тысяч. Так, у нас получилось 205 819. Берем наш автомат, сменим на очки. Все то же самое остается, как и было. Только в данном случае я подойду поближе, чтобы проще было замерять. И можете тоже обратить внимание на ДПС. Засекаем 30 секунд и погнали. И у нас получилось 375 858. Так, еще немаловажным про этот билд является два буста. Это первое, это Медуза, вот такой девиант. Он наносит урон электричеством и дебафает цель. Как раз подходит под наш билд. И второе, это арбалет, этот Recurve Crossbow Frag. Он вешает bullseye, то есть помечает цель. Вешает дебаф. Этот дебаф повышает шанс крита на 30% и длится 10 секунд. Действует только на той же цели. То есть у меня пока не выучен этот арбалет. Его можно удобно использовать на элитных боссах. Проверим нашего девианта, какой у нас выйдет дамаг в течение 30 секунд.
Вот получилось 655 тысяч. С арбалетом, я думаю, 1800 точно будет. Ну, вот такой гайд. Как всегда, коротко и о главном. Если остались вопросы, пишите в комментах, обсудим. Удачи в выживаниях. Всем пока.